съемка идет. Ну, привет, люди. Меня зовут, как вы помнили, Лиза Сигал. Это мой аккаунт. Новый, потому что мой старый Леди Кошка сломали. Сейчас мы зайдем в Play Market. Вот, если вы хотите со мной общаться, либо в ВК. Хочу вот это удалить. Оно у меня не работает. Да, люди, простите. Я давно не выкладывал на том. Когда я проверила, там написано, такого аккаунта не существует. И я поняла, что мой аккаунт сломали. Да, ну делишки. Да, теперь я освоилась, как понимаете. Я освоилась, и теперь могу снимать с помощью одной программы. Да. Так, дурак. Плюс 4. Ну да, как всегда. И графики. Что тут фиксики делают? Умов нет. Ложный звонок 2. Тут нечего. Сейчас я найду какой-нибудь и продолжу. Так, люди, я немножко похожа на Агарио. Да. Но я сейчас найду вам настоящий Агарио и поиграю прямо на ваших глазах. Вот, нашла Агарио. Устанавливаю. Да. Устанавливается. И запомните, люди, если вы будете играть, и там будет ник Леди Кошка, я настоящая, да. Запомните, не ломайте меня и не съедайте. Иначе я обижусь и не буду больше видео выкладывать. Запомнили? Да. Да, вы слышите мой привычный голос. Не спамните мне, пожалуйста, когда новые видео. Если будете спамить. Вы так не спамните, потому что я не хитрый такой. Вы видите, что я вернусь, когда регистрация. Нет. Смотрим, что надо. Место Лизы. Давайте. Я каприза. Каприза спряталась. Эй. Эй. Семен, я тебе. Так, люди, меня не съедали. Вы видите. Тинти там. Так. Это будет топ-10 моих любимых игр. Агарио на самом последнем. Не спрашивайте у меня в комментах. Вот. Почему у меня Агарио на последнем месте? Угадайте. Так что я оставляю, потому что я
одна игра, которая... Так, следующая популярная игра это... Нет. Как? Как стать миллионером? Тут вот. Без руки миллионер. Популярная сейчас. И мы продолжаем. Это все? Нет. Гарри не напасли. Вот это ужас. Знаете почему? Такой ор, как будто невозможно. Короче. Следующее. Сейчас. Сейчас.